нормально все. Ну тут надо просто на средний урон смотреть, он более значит. Ну, хрен его знает. Все нормально. Ой, их меньше, да. Как-то так. Нормально. Так, Короче, чё, этот, Кромвели и ЛТшки, короче. Просто свет дайте, далеко на А не закатывайте. А мы возле ЖД, возле Да вагонов. тихо, захватим. тихо, Жека, Да, не... Ром, не перебивай, пусть Жас говорит, бо я ничего не слышу. Этот, вы просто свет дайте и глубоко не вкатывайте. Ждите, пока мы вкатим через центр на Орлах. Один ару, крайний. Егор, на ЖД встань. Лево на ЖД. Лево на ЖД. Арлы, левее, через ЖД прокатываем. Кто там поехал? Сейчас корректирую. Анатолич. Толич, ты куда? Не, никуда, я просто светанул. Едем Зачем? Не отсюда. надо, они все здесь будут. Их шестеро, они не будут делиться. Я Игорь. поэтому породил одного Арла остаться на ЖД, бля, ладно. Все, ЛТСТ, поджимайте. Арлы, просил же через ЖД упасть ко мне через мост. Зачем вы это делаете? дайте На брать. меня въехали на первого, блин. Куда въехали? Я просил через ЖД помочь мне вот здесь. Слушай, Нафиг, кто? нафиг через Лёха, ЖД помоги мне. вкатывай. Я не помогу тебе. Нет, меня поздравили хорошо. Блядь, я просто... Только вместо 3 грамм одному дало 2. Просто пиздец. Два Арла, вкатите на их стейшн. А сейчас будет минус Два Кромвель у нас и у них. Два Арла, блядь, послушайте просто. Два Арла, вкатите на стейшн. Еду. Вкатите, два Арла. Едем. Да. Один Арл, с тобой остался. Пиздано. Сзади там юг. Блядь, нахуй. Я просил Арла через ЖД вкатить. Зачем оставаться на той стороне, блядь, целиться с одной ПТшкой, блядь, которая стоит в жопе, нахуй. Из-за того, что Арла не вкатили, убили наших СТшек, блядь. Ладно, сейчас выиграем. В смысле выиграть, Толич, блядь, ну ты поехал, нахуй светить нам С, если мы все играем в поле. Зачем нам С? Да я и так далеко не ехал, они просто быстро Я заехали. понимаю, что ну Через всё равно самолет это аж объехали. Время. Просто ты даешь километр через Китай, нахуй, рисуешь круги, нахуй. ЛТС, Здесь же ждите можно нас, еще пока летать, мы когда не ты вкатим, летать, мы да. пока не вкатим, не Хорошо. вкатим. Вы ждете Арла. Арла сразу под мостом прокатывайте на СС-2. Два Арла Слушай. подключают ПТ, два Арла контроль как ёбаную ПТ под мостом. Все ясно. Арла по-любому получит на перекатке, но это, блядь, не страшно. Слушайте, у них глава, он же ж здесь как-то Да все, скомпилировал, да? ладно, это потом. Вся информация потом после боя. Во время боя не нужна никакая другая информация. Все, два Арла вкатите, два Арла первых вкатите. Один Арл лево, Егор. Член лево, черный Арл там. Езжай туда, право, Арл, право. Все, эстет. Там Убивайте. СТ котит на них. Анатолич, помоги с Кромвелем. Евген, далеко, откати назад. Угу. На меня Кромвель 400 хп упарывает. Да. Даю. Евген Забрал. сзади не видишь? Ладно, хорошо. Нас просто Опять. разматывают, ёпта. А как они? Их же ж Насрать, вроде нахуй. меньше. Им тяжелее. Меньше, они ебашат просто по фокусу. Блядь, не молчите, фокус называйте. Попробуйте все по Кромвелю скидываться. Да Тоже тут Кромвели не пробивается. Кромвеля не пробивается, в том-то и Как не дело. пробиваются, они все пробиваются. Бейте его. Колдой бейте. И пусть Анатолич шот на вас заберет. Я Нет, тоже ну. всё. Убирай. Не знаю, я по Громберю голдой стрелял по вот этому. Раза 3 не попал, не пробил, не знаю что.
В упор практически. Ну, пиздец. Блядь. Пиздец, блядь. Вот тот Кройбель, что забрал, блин. Сейчас. Вот я по нему стрелял, в упор стрелял, в него попадал, не ему пофиг. Он весь зеленый, весь темный, блин, а ни разу не пробил. И голда у меня все время была. Осторожно, с Т может кинуть в борт сильно. Я знаю, что он кинет борт. Это я стрелялся. Да не, я Лёхе говорил. ПТшка у них на Всё, КД всё, пошла. да? 5 секунд, ПТ перезарядится сейчас уже, осторожно. 4, 3, 2, 1, ПТ перезарядился. Все, не лезь, не лезь, не лезь. Просто встань и принимай его. Не лезь за ним, не надо. Я не лезу. Алексей, не надо. Я не Оставь. нет, он на лезу, поворот я просто. засейвился. Да, не надо к нему ехать. С той стороны его принимай, с той стороны, он со стороны Б. С поедет. города. С города. Да, он с Б поедет. Вон он засветился. Ну, зачем бортом принимать его? Лбом принимается. Всегда лбом. Он спрятался за тело. Одно хп. И сушка стоит у них там шотная. Хер с ним пусть стоит, нас очки бьют. Да, мы по очкам сейчас ждем и все. Контролишь его? Мгм. Я сейчас буду и сушку смотреть. Да, Контроль. потому что она может, блядь, сейчас куда-нибудь переехать. Нет, там стоит, торчит, стоит. блядь. Хорош. Да, отлично. Ну, он может затащить. Теоретически, Может, да. может. Не вылазь, Не Леха, едь на него, вообще. не едь на него, не надо ехать на него. Просто стой. Халду зарядите. Вообще заедь Надо сюда на вот эту так сторону, вот блин. голову. Задом Надо сдавай, просто вообще сдавай за ЖД. Ты же Даже если стоял он С возьмет, его не спасет, а Б он не возьмет. стоял. Заезжай, Лех. Да, Толич, помолчи! Просто встань лбом и смотри центр. Все, ничего не надо больше делать. Блядь, а времени нам хватит? Хватит, А тут у нас даже очки. если не хватит, Нет, то мы спустись, точка. спустись. А, если время Ну, кончается. Ты должен Б спустись, контролить. спустись вниз, Алексей, много не надо говорить, просто внизу, вот здесь, стой, все. Смотри. Блядь. Лишней инфы очень много, вы много флудите. С нашей базы дерево упало. Едет типа в Понятно. сторону самолета. Хорошо, я свету понял. Вот. Хорошо. Второго он не видел. Он Нет. левее был. Не знаю, мне кажется, он сейчас обкатится. Он знает, что его с этой стороны ждут. А тут, Всё, кстати, просто если... он сначала зацветит, а потом Сзади. Да, задом откатывает к этому горку. У него не будет времени, он сейчас должен будет вкатить тебя.
Блять, 13 секунд. Вперед, вперед, вперед. Он сзади едет. Едь. Просто. Нет, стой. Да Бля. господи, что Это- это? Как? Надо было уезжать. 30 Эх. секунд, блядь. В последнюю секунду это... Этот Кромвель и ВКшка, бегите оттуда, короче, на С сразу. Арлы, просто через Б прокатываем. Через Б, через С вкатываем. К ним на базу. Базу не берите. ЛТ, СТ через нас проезжайте просто. Мгм. Будете сначала, мы сейчас засветим, развернем на себя, будем принимать от них, вы вкатываете и дамажите по чину, на жопу проезжайте мимо. Все хорошо. А вот я тут за тобой, в принципе, Нормально, Ну, нормально, Эвик. отстрел. Ой, блять. Вот это вот втроем разбирайте, вот этого одного челика втроем разбирайте. бедняга. Девочку. Да. Два Поехали. Арла и ЛТ, ну вкатите, просто вкатите. Просто вкатите, можете вкатить просто. Угу. Не Сейчас стоять, попробую пушку. не перестреливаться с ними, просто вкатите, там развернули уже стволы. Сейчас я сушку попробую забрать. Вижу. Попадание. Все. Почему так быстро? Потому что их на одного меньше. Что-то Не, потому что здесь процент 40, а не 70. Да и этих мы могли расстаться. Да, могли, кто мы делаем. 100%. Просто там времени одно. Хорошие прибавления у них. Так, смотрите, этот. Кто у нас? Кромвель. Этот, через ЖД прокатываем. СТшки. Пока не лезьте. Просто дайте свет, но не лезьте. Все тяжи через ЖД прокатываем. Через ЖД под мостом. Я от самолета играть буду. Алло, лучик. Ёпки. через ЖД к самолету? Через ЖД и два первых едут СТшков. Двое контролит этих, кто у них будет. Давай стоять на AMX стреле. убиваем, он один. Он один, убивайте просто, все убивайте. И заберите точку. Убивайте его и заберите точку. Два последних Арла развернитесь. И остановитесь. Хватит, Аркадка такая у нас четкая. Я точку заберу. Вы едьте. Кромвель, вернитесь назад. Зачем вы в толпу уезжаете? Зачем вы в толпу уезжаете? Там Я толпа. точку заберу. Че, убиваем этого? Да, мы эту дятку убиваем сейчас вдвоем. Все отлично. И дальше поджимаем их. Ну как это в корму не прибил? Помогите Су 100 Y. СТшки заберите. Все, не Су надо. 100 Y. Я забил. Лех, забери шотного орла. Я заберу его. Сзади. Сзади еще один шот. А кто оценит? А, температура 40к. Где температура 40? А, только что заходил в Дискорд. Ага. Да, это то. Два Гомеля и ВК сразу летите на С. Сразу на С летите. ВКшка свет, дай по центру. Арлы, я вам сейчас покажу место, куда нам встать. Тыкнешь. Или скажешь. Один от последний Арл, я не вижу, что тут стоит. Последний Арл. Один Арл вот здесь, около этого камня останется.
Вот здесь вот, назад, один, назад, повернись, один, вот. У этого камня. Лёх, Два- мы на я Т, встану. видит? Хорошо, хорошо. Налево и наверх поднимайтесь. Сюда ко мне. Чё, на сюда, этот? наверх. На этот камень статный? Хорошо. Все, ладно, подъезжай ближе сюда. Вот сюда, Подъезжаю. два ару, ну налево, зачем вам туда ехать? Я налево еду. Пострел Арлу, вот он, один. В центре. Лёх, смотри, Т-3485 прокатывает. Я на стирателе. Сконцентрован. Ага. Так, а я что, Лёха, помоги с ВК. просто так буду стоять? Лёха, ВК. Лукаш, ну ты уже подкати сюда, я же сказал. Давай, подкатывай. Вкатите вот на этих двух. Вас трое просто. У этого, блядь, КТ, блядь, долгое, нахуй. Просто втроем нельзя вкатить сразу и убить просто по фокусу, нахуй. Вы стоите, перестреливаетесь, вас еще в жопу имеет, блядь. Перед нами 4 танка, мы их двое, один стоит сзади у камня. Куда вкатить? 2 в 4? Я и с Тэшком говорю, и с Тэшком. Арла 218 забирай. Не надо влево убить. Вот, кто у нас на СТ? Гера. Одна. Если ты дальше проедешь, ты будешь их хорошо видеть. Сука. Гера в бортик четенько. Забирай, У него забирай еще когда Гера, ты спокойно, его забирай, успеваешь. не ходя долго. Крути его и забирай, хорошо. Доедь и этому помоги, и все нормально будет. Арлы, вы не слушаете, да, когда я... Вот два Арла, которые уехали вправо. Я вас просил подняться сюда, вот, где вот сейчас стоит наш Арл. Сюда наверх подняться вам двоих. Ты его фугасом Блядь! убиваешь. Да, его форму можно фугас. Ко мне нахуй, я не понял, какой камень. Я за камень остался, я же сказал, я Ну вот остался. камень остался, он нормально остался. Потом он все-таки один и разбомажил там, блядь. Также Арл направо, просто направо Арл, наверх. СТ нам всем нужно прокатить направо на С. Если их там двое всего лишь, катите и убейте. Арл, вот я вам покажу даже место, я подъехал специально. Да я уже понял, на какой. Вот сюда. Два Арла смотрят на стэш, один Арл, развернись и смотри на нашу точку БА. Вот отсюда от башки. Вот, наверх, еще назад. Понял. Вот опять вы стоите, Вкатываем. перестреливаетесь вместо того, чтобы вкатить По Кромвелю втроем. фокус. Втроем Давайте. вкатите, за них. Вы стоите на высоте и вас имеют все. В них вкатите, разверните стволы. Просто крутите, вы же СТшки же, крутите, все, вот, еще вот один Стирателем. Ару, все, за него вкатывайте, за него, в бортах меня, в жопу, он блядь, долго будет разворачиваться. Ну, дальше поехали. Вот, один Ару, зачем упал один Ару? Да меня там уже фокусили жестко. У нас тут 4, поэтому. У тебя есть башка, ты от башки можешь играть. Башку пробиваю Смотрите, тоже. один. Ару Орел один на отбился. Б, который этот СТшки, помогите мне. Мгм. Он один. Всегда убивать одиночную цель. Блять.
Смотрите, шотный стиратель. 154. Я вот 2. стиратель 2 хп забираю, и все хорошо. 433 сразу. Ну вот, 200 хп. Все, на. Бля, я вообще не настрелял. Ну вот, кто у нас из орлов? Вот вы, если бы там был стали, вот я одного оставил же, Арла, смотрите на нашу точку. Он стоял хорошо, почти спокойно отсидел. Знаю. Людей просто. Также и остается на Б. Сейчас. Все тяжи, пожалуйста, с правой стороны в сторону Б. Но не заезжайте на Б. Между А и Б, понимаете? Кромвель со мной, мы едем с того в угол, Кромвель. Нагибатор, Рома. Еду. С правой стороны, не надо через город ехать, с правой стороны через СТ сторону. Я... Правей, правей, ко мне. Да, Кромвель, встречай на это, сразу базу выбирает. Кто там остался еще? Стяжей. Не надо туда закатывать, с этой стороны, вы отпошли, спокойно играйте с этой стороны. Кроме, все, едем к ним на базу. ЛТ. Вышел. Нам на Уже базу, вышел. Еду. Заробиди. Давай. Еду. Арлы, пожалуйста, откатите назад. Не кричи. Не надо туда лезть, туда уже не надо лезть. Они Хорошо. развернулись на нас. Все, разворачиваемся и валим отсюда. Отсвечиваемся и валим отсюда. У них один отсеялся на нашу базу, как бы в левее. Я летел, понял, если мы что. вот, мы Ага. СТшки и ЛТшки идти на нашу базу. И убивать эту один. Да, Вы, вот там Арс, она просто один. смотрите, отпошли, принимай. Все, понял. Они на меня все заарились. Я за камнем, я уже уехать не успел, короче. Это вот что... Сейчас как? X, вот этого убивать. Да, вот этого одного мы его должны убивать. Поехали, вкатываем просто в него. Просто в него вкатываем, убиваем. Заберешь. Да, я уже беру. Пиздец, как не попал. Все, дальше. Я точку заберу. Забирай точку. Арву просто от башки стойте, принимайте. Не надо на них лезть. А кто у нас? Все, аккуратно. А, я не видел там. Все, назад. Не возьмешь. Все, назад. Разворачивайся назад. И уходим к ним на базу. Все, назад. Он отстрелялся. Развернись, пожалуйста, я прошу тебя, развернулся. Вот можно Кромвеля заезжать, убивать. Ой, нагибатор, бля. Арлы давите. Здесь трое. Убивайте, хотите, убивайте, у вас есть ХП, я же помогаю вам. Арл, вот это 400. Просто вкатите и убейте его. Все, я дальше за кровом еду. Хорошо, встречай. Киньте в наблюдателя меня. Так не получится. Сейчас кину. А он его там что-то позвали. Готов, поставил бы хотя бы, блядь. Ну, То же самое делает, только Арлы с левой стороны. Вообще левый езжайте, вот я вот. Как и наша ЛТшка едет, вот так вот езжайте и под ЛТшку вставайте снизу. Не надо вкатывать в руины, в город. ЛТ сразу свет направо. Ну куда ты едешь? А это правда, что если поднять пушку, то угол обзора ты будешь светить через препятствие? Ну, через Нет. него.
там в той точке этот. Кромвель, помогай мне с Т-34, убиваем его. Еду. Кромвель, убегаем его. Он на карте. Арлы, просто обстрел давайте, обстрел, помните, как к нам. Не катуй туда, ну зачем ты так, блядь, наглеешь? Ты играть не умеешь, что ли? Так я хотел тебя от Зачем? Т-34 прикрыть. Вот стою, я вот смотри, стою с ним спокойно перестреливаюсь. Спокойно стою, перестреливаюсь. Они рашат просто. Ну. Я понял, ЛТ, убеди. Главного, блядь, по Вот ко цели, мне. по одной. По одной цели, вот это. Пизда. 400, ебашки 400. 400. Я буду понимать, играть не умеешь, что ли, на кровге. Как это? ЛТ, ты дал свет, иди, зачем стоять, ты до талого, пока не ты на все лицо не получишь. У вас, блядь, миллион боев, вы, блядь, играть не умеете. Что там появился или паузу отжать, пока его это? Нет, мы не сможем. Нет, паузы не получится. Телефон заряжайте на 6 часов. Давайте сначала на шестых отыграем. Доиграем сейчас шестые. Этот, Арлы, все поднимайтесь по ЖД в сторону Б, прокатывайте, Арлы. Просто поднимитесь, сразу развернитесь и поднимитесь на ЖД. ЛТ, дай свет через Б, ЛТ через Б свет, дай, прокатись. Прокатись, упади к нам на рэп обратно, убеги сюда. Кромвель за мной на С. Вон они все. Все, ЛТ убегай, ЛТ убегай. Отсюда, да, короче, за домами стоим. Да, за домами стойте, просто и обстреливайте. Мы С заберем и дальше поедем. ЛТ убежала и этот, через нас иди к ним на рэп. Можешь? Если нет, то сюда подъезжай сверху, тогда их домашь. Кромвель со мной. Арлы, не лезьте, у нас точка, не лезьте. Просто будьте за домами. Мы сейчас их потихоньку будем разваливать. Все, отсюда можно отстрел делать, Кромвель. Блять, кого-то убрали уже. Я же говорю, ну не лезьте, просто не лезьте. Все. Просто стойте за домами. Мы их будем отстреливать сейчас потихонечку. Все, вон еще один. Все, Кромвель, поехали дальше. ЛТ, играй свою игру, помоги на нашей базе, он сейчас Смотрите, Арл. Арл куда пробрался? Они объезжают. Да, ЛТ, помоги с той стороны. Кромвель, поехали. 700 хп, поехали на команду. Нахуй, спать. На меня вкатывают, парни. Да я вижу, мы их разворачиваем, все, Арлы, давайте. Они все развернулись. Еду, Арл, едем. Арлы, Выкатывал Арл 448, 300. 300, да. Блять, на гусыню его. Хорош. Все, отлично. Вот этого добивают. Кром, помогу сейчас Арла. Да. Забейте на ИТшку, Кромвель доберите, Арлу доберите. Хорош. Карма не вровинка. Кромвель, иди ищи СТшку. Он на С где-то там. На Б, С где-то там. Да, он на С. На С, сука. Он на С, он же ж меня разбирал только что. На Б. Поднимитесь на Б, зацельте С. Возьмите А кто-нибудь там рядом Не есть. надо А брать, на Б поднимитесь и цельте, он сейчас будет убегать. Вот он. Хорошо. Кромвель его размотать. Блять, ну как так Орать. будет, Арл? Сорян, я гений. Дал тебе в бошку.
Там даже и шестером мы могли затаскивать просто. Короче, все поле играем. Арлы, падайте в поле, контроль ТП от башки. ЛТ, дай нам свет с горки. Понял. Мы с тобой летим и забираем С. Все, Арлы, можете отстрел дать вон по проезжающему? Нет? Все хорошо. ЛТ, упади и дальше к ним на респ проедь, где ПТ стоит. Ага. Кроме разворачивай. Арлы, ну не так, да, далеко, ее под П подъезжайте, вот, под город играйте, П просто стойте, П. Да блин, тут этот любчик мешает немного. О, обстреливаем. Кромвель дальше едем к нам на респ. Сейчас буду заходить в жопу к нашим. Вот он один, видишь? Его надо дамажить просто. Не смотрите на него, мы сами его. Приезжай дальше на дебаты. Вперед на дебаты. Тебя сзади капли. Вперед. Шот нам сделал. Все, правее. Сюда, ко мне, правее. А я, в принципе, еще могу покидать. Двое. Блять, они 2 точки забрали. Я сейчас заберу А. Забирали. Я отожму. Просто кто-то туда вкидывает от башки. Иди с него. Голдой вкидывай в него, если не пробивается. Да я знаю, как его подбить. Ну все, это. Блять, мне тут поднакидывают. Отлично. Я Арлы уже можете вкатываю, нагреть там, Арлы я можете шот, нагреть, я же понаглею, Арла что заберу. Арлы наглейте. Фу, блять. Заберу М6. Хорошо. Как он меня заебал, вот этот последний, меня просто... Сука. Убил. Нормально. Все хорошо. Ну, люблю четкие команды. Вот сейчас ты что говорил, то я и делал, и все, и живой. Во время боя что нужно делать? Так, что, мне опять ЛТ, светануть? это... Так же играем. ЛТ, сразу лети свет, дай. Так же играем. Там бугров больше. Там удобнее Арлы, играть с товарищем. контролить Б. Давайте ее захватить. Кровель, мы с тобой С забираем. Угу. Все, Я не- Арлы отстрел. Я еще и тычку успел дать. Да, Я хорошо. валю отсюда. Убежал и уехал на А. Понял. Все, мы с тобой кровель захватили. Откат. Арлы просто стойте, принимайте. Мы с ЛТшкой вместе едем в сторону А и заходим в тыл. Я лечу на С, там один Кромвель. Да, Я с ним разберусь, да. блин. Арлы, просто от башки принимайте. Не надо вкатывать, ничего делать, просто принимайте. Нам нужно этого Кромвеля сожрать, а потом уже заходить в жопу к ним. Я он мне дал. Кромвель ушел. Не уходит он, мы его поймаем сейчас на перекате. Блять, точку забираю. Да и хер с ним нахуй.
Ну, забери его, забирай его, отлично. А, забрали, хорошо. Кромвель, твоя задача в тыл заехать. К ним на респ. Арлы назад, чуть-чуть назад. Поживите Арлы. Кромвель, езжай к ним в тыл, в жопу к ним на респ. ЛТ тоже с ним вместе, вдвоем. Ты тут все равно никого не видишь. Евген, не высовывайся, Ага. Всё, стой здесь. Ты бортом выезжаешь, много получаешь. Кромвеля вот Ой, это да 300 слева. стой. Кромвель 300 слева, да. 300 забери. Отлично. Пробивай. Жопу На меня пробивай. вкатывают. Держим, сейчас. Кромвель, дай вперед, езжай к нам на базу. Помоги. Все, Хорош. Все. Не выезжай. Блин, меня забрали. Вот 700 ты видишь. Вот если ты правее дашь Кромвель, ты 700 видишь, и потихоньку можешь ему накидывать. Из инвиза. Он не видит там. Хорошо, ты молодец. Толич молодец. Точки есть. Есть точки, но вы их спокойно убиваете. Толич вперед прокати просто. Вперед прокати чуть-чуть. И вот камень. Блять. И от камня сможешь играть спокойно. Вперед, если ты прокатишь. Вот. Да, все точно. Ты правильно видишь его. Вот. От этого камня ты спокойно можешь кидать. Кинул, откатился за камень. Ай, блин. Кинул, откатился за камень. Толичу добейте, Арла заберет. Забрал одного. Может, какого-то. пойдем. Все, не лезь. Толич, можешь забирать что-то? Все, не лезь. Отлично, молодцы. 2, хорошо. Короче, Арлы, слушайте меня. Просто Да сейчас падайте я выключу на микрофон. Б сразу. На Блядь. Б, Арлы, все на Б, падайте. СТЛТ, летим, С забираем. Арлы, падайте на Б, захватывайте Б и едете к ним на респ. Поднимайтесь к ним на респ. Угу. Нам этих двух СТшек надо сожрать втроем. Прямо сразу, даже без захвата базы. Так, я успею упасть. Успей. Все, проезжаем дальше. СТшек хаваем. Бежи, проезжайте. Проезжаем, парни. Нужно штурма схавать. СТЛТ, ну почему стоите вы? Почему вы стоите, СТЛТ? СТЛТ! СТЛТ, почему вы стоите? Я не стоял. Как я не стоял? Я первый я был дома в дом, а вы стоите. Мы должны были дальше проехать, просто выше подняться втроем. Вы стоите, отстреливаетесь, батя. Блять, нахуй. Блять. Вниз один упал, кроме развернись. Вниз один упал 600. Пизда, целый едет. Вы вообще не видите, что ли, что происходит у вас? Ой, блядь. Ну пиздец, блядь. СТшки это ваш КСР. Вы остановились, зачем-то стоять, отстреливать. Пиздец. Я еще конкретно сказал, без захвата, проезжай. Забираем СТшек.
Иди, слизь, Анатольевич, не тяни время. Ну, с ним поперестреливайся, да и все. Кидайся в урон. Блин, пиздец. Два арла. Вот здесь с левой стороны на А, смотрите. 3 арла. А он просто Только играли. Ну да, я О, да. засвечу. Кроме Ага, сил, у них 3 СТшки. Да я справа Это объеду, не пускай едет. А по той же тактике, как в принципе мы играли. Что я опять с Орлом от Мы бугорка тоже буду берем. с этой стороны играть. кто мы? Жал. Кромвель, Ну, да, да. Кромвель Ну подожди, нам сейчас ЛТшка должна свет дать. Мы на Арлах Мы опять щас в можем краю на- станем щас- здесь. Давай потихоньку переезжай, сейчас ЛТшка даст свет. В краю станем, и мы сможем Потихоньку. центр отстреливать еще. Мы еще с центра сможем Да. отстреливать. Вон ПЗшка. Вот, сука, не успел.
Чтобы ко мне один Арл как Нет, раз таки я не приехал смогу тут и взять. вместо. Нет, мы не сможем Чёрт. взять с собой. ЛТ к нам присоединись, ЛТ, присоединись к нам. Ага. ЛТ, присоединись к нам. Все, поехали. Поехали. Еду, Поехали еду, на еду. крайнего вкатываем, на крайнего. Забейте на остальных. Я тоже вниз Крайнего, такой. да. Крайнего забираем просто. Все, развернулись, забрали, забираем Протек. второго, который сзади у нас. Блять! Сзади забираем. Капец, бугорочки, я в шоке, бугорки. Твою мать! Аккуратно, Ару. А, назад. Алексей. Так, Меня поджимает тут нахуй втроем. понял, живи. Насколько возможно живи. Мы сейчас здесь размениваемся. Вот, 694, видите? Давай. Парни, все на. Помогаем вот это. Пизда. 694, 4. Не стой, А куда? не стой. Ты же на быстрой машине, ты должен вкатить, развернуть, мзды дать, блядь. Все, дальше наверх поднимаемся. Да блин. Все, разбирайте Дальше их. поехали. Кто со мной? Кто здесь есть? ЛТ есть? СТС? Они не смотрят Этот, на вас. вкатываем. Я с другой стороны. Все, это Они победа. Победа. На СТшку. Арла, заберите. Да, Эту Арлу. Кромвеля, Арла, точнее, да. Всё, нахуй. А этот хуй Да. всю игру прокатался и Всё, остался. добивайте его. Фу, бля. Там одного мы потеряли, но зато мы убили 2 СТшек и тебя разменивали неплохо, в принципе. Красавцы. Тяжко, со скрипом, но Ну, потому что не скатаны, потому что, блядь, не знаете многих раскатов, не делайте Сейчас того, что я сформируй прошу. комнату. Да, Ярс?